И снова рада вас приветствовать на своем канале. Мы с девочками собираемся на Мирину тренировку. Вот, и нас с Марусей ждет полуторачасовое ожидание Мирочки. Что там, Марусь? Что это? Просто... Ну что это? Просто туалет с чупиком. Очень прикольно, да? Угу. Ну пошли в магазин. Просто ты не узнала, да? Нет, не узнала я такого. Мама, ты думала, вот это не фигня, да? Фигня, Марусь, фигня. Почему? Вот такая интересная конфетка у Маруси, представляете? Встретили мы яблочки, конечно, не удержались и взяли домой пару килограммчиков. Очень вкусненькие домашние яблочки. Вот мы с Марусей ходим по просторам поселка Лазурный, где, собственно, находится детский сад, школа, а также ДК, в которой проходят тренировки Мироши. Это недалеко от нашего дома, хоть мы и живем в черте Краснодара, но ездим мы в садик Лазурный. Вот вход в ДК. И Маруся радуется солнышку. Погода была, конечно, весенняя, очень тепло. И мы прям с удовольствием проводили время на свежем воздухе. А ты снимаешь? Угу. А я побегу. Давай. Я хочу бегать. Не упади. Это фойе в ДК. Тренировка подходит к завершению. Тут разные расписания кружков. Очень много занятий для деток. Наконец-то мы дома. Брюлик. Такой забавный пес. Как-нибудь сниму вам видео про него. Ну и, конечно же, наша маленькая Маруся утомилась так, что заснула на диване. Ну а Мироша, как уже практически взрослый член семьи, занимается своими делами. Ну и любимое ее занятие — это смотреть ТикТок. А тут, конечно, глаз да глаз. Тематика в ТикТоке своеобразная. Ну а я тем временем решила пожарить чебурек. Начинка: порезанный лук, укроп, фарш посолили, поперчили. Тесто в холодильник на полчасика. Ну и все, что осталось от большого количества. Далее принимаемся за уборку. Не так часто я отодвигаю диван, но когда отодвигаю, там наверняка какие-то сюрпризики ожидают. Вот, не справляюсь, я не могу подвинуть, позвала Марусю. Маруся мне помогает. Справились девчонки. Ну и тут, конечно, пора звать моего незаменимого помощника. Это мой любимый робот-пылесос. Я в него влюбилась прям с первого взгляда. Очень хорошо помогает мне. И собирает в разных там уголках, под плинтусами, не знаю, где только можно. Пыль, мусор, волосы. И следом же протирает полы. От пыли, конечно же.
Ну и сгружаю все, что попадается мне под руки в посудомойку. Сильно, кстати, я не заморачиваюсь по поводу остатков еды. Ну, что струхнулось в мусорное ведро, то и ушло. Так как бы я не заморачиваюсь, еще раз повторяю. Вот. Кузька там под ногами у меня лазит, дотошный такой парень, конечно, он все старается, все там, каждый сантиметр пола прошерстить. Помощник. Но этот маленький коврик не взлюбил робот-пылесос, поэтому я пылесошу вертикальным беспроводным пылесосом и привыкла его убирать, что он теряет ориентацию на коврике. А вот в прихожей коврик он отлично пылесосит, но неохота, чтобы он засасывал песок. Здесь у меня белье перегладила, но еще не разобрала. Также у меня есть вот такой замечательный помощник Тефаль. Вообще супер парогенератор. Отлично им, конечно, гладить. Ну и, конечно же, я поддалась на рекламу влогеров и заказала в моем любимом Васильке плед. Он просто шикарный, он такой мягенький, просто вам не передать. Такого даже не встречала в магазинах. Рекомендую, и вообще это не реклама, но классный. Далее что-то мой Кузя стал себя непонятно вести. Стала проверять карту, а он как-то потерялся, дезориентировался. Потом я поняла, почему. Были задернуты шторы и выключен свет, а роботы-пылесосы, они не могут в темноте убирать. После того, как я включила свет, он все наверстал упущенное свое время и продолжил уборку. Вот такой маленький доделец собрал сколько мусора. Вытаскиваем контейнер для воды. Тряпочку я всегда мою либо с мылком, либо с порошочком, а контейнер всегда опустошаю, чтобы он хранился без воды. Контейнер возвращаю на место, и робот будет ждать следующей встречи со мной.